На протяжении 20 лет в Бердянске существует клуб «Айки», в котором учат и занимаются японским единоборством «Айкидо». За многие годы существования и стен этого клуба вышло не одно поколение парней и девчонок, которые получили навыки владения этим единоборством. В минувшие выходные в спортивном зале третьей школы прошла аттестация для самых юных воспитанников клуба «Айки» возрастной категории от 6 до 11 лет. Это первый был у них э, такой, вот, будем говорить, экзамен жизни, сдача на пояса, то есть на их работа, которую они сделали за один, за два года. Для нас, как и для меня, я тоже очень сильно переживал, как, как они сдадут, даже, наверное, больше, чем они. Справились, да, немножечко волновались, конечно, но я говорю, я волновался за них больше. Но, в принципе, довольны, ведь суть же не в том, а главное, чтобы они были внутренне организованы, росли организованными личностями. Вот, и я думаю, будет все хорошо, все в порядке. Это наша, в принципе, и задача – воспитывать детей чтобы они становились нормальными и гармоничными людьми. Прошедшее мероприятие стало настоящим праздником спорта для начинающих спортсменов и их болельщиков-родителей. Юные воспитанники клуба в течение дня демонстрировали базовые навыки владения айкидо и поделились своими впечатлениями от занятий этим единоборством. Мне нравится айкидо, потому что я сначала был слабый, а теперь я умею показывать искусство силы. Я буду дальше заниматься, когда уже повзрослею и получу до черного пояса. Мне нравится заниматься айкидо, потому что яма там очень крутые приемы. Айкидо я становлюсь сильным, меня все будут бояться очень хороший. Его зовут Александр Васильевич. Он учит нас приемами. Полезность занятия айкидо и работу тренера клуба Александра Гончаренко отметили главные болельщики юных спортсменов родители. Я вожу в секцию своего внука уже с конца сентября месяца прошлого года. Нам очень нравится. Во-первых, Во это и для здоровья полезно, и в будущем для самообороны вот. Тренер у нас очень хороший человек. Он заменяет нам и папу, вот, и воспитателя в то же время. Вот, очень душевный человек. Также в праздничную программу мероприятия вошли показательные выступления спортсменов старшей возрастной группы, которые на собственном примере показали, чему можно научиться, занимаясь айкидо. По завершению выступлений самые юные воспитанники клуба Айки были награждены сертификатами и получили свои разряды и пояса, символизирующие уровень мастерства спортсмена.